Служение превыше всего. Так определяют они свою жизненную миссию. У нас в гостях ротарианцы. Жан-Пьер Нуартен, президент комитета Ротари Франция-Украина, и Владимир Пилипенко, президент-основатель Ротари-клуба Киев-Оноре-де-Бальзак. Здравствуйте. Какие задачи решает Ротари, ротарианское движение сейчас? Donc, le mouvement Rotary, il a des racines, une longue histoire depuis longtemps. Et actuellement, donc, qu'est-ce qu'il réalise, qu'on débute, des objectifs actuellement, donc notre mouvement Rotary. Le Rotary a effectivement 110 ans d'existence maintenant, puisqu'il a été créé en 1905 à Chicago, aux États-Unis, par une équipe de professionnels qui voulaient mettre leurs compétences au service des autres, de leurs concitoyens. Это что касается ротарианского движения, да, оно существует уже больше 110 лет, имеет огромную большую историю. Начало 1905 года, город Чикаго, где собрались специалисты разных профессий, чтобы служить обществу, чтобы улучшить жизнь общества во всем мире. Actuellement, le Rotary a pour objectif au niveau international l'éradication de la poliomyélite dans le monde. Le but est presque atteint parce qu'il ne reste plus qu'une centaine de cas au Pakistan et en Afghanistan. C'est des pays qui sont en conflit actuellement et c'est difficile de vacciner les enfants, mais je pense que d'ici 2-3 ans, cette maladie sera complètement éradiquée. Ça, c'est le Rotary. Это что касается Rotary, болезни полиомиелит и вакцину, то есть практическую эту болезнь Rotary International всего мира уже уничтожили. Это осталось буквально 2-3 года. И две страны, как Афганистан, Пакистан, где идет военные действия, это, я думаю, что через 2-3 года мы полностью завершим этот цикл по вакцине и уничтожению этой болезни, полиомиелит. Это и есть Rotary в мире. Une deuxième grande action au niveau international du Rotary est les universités pour la paix. Le Rotary finance actuellement 7 universités dans différents pays du monde, 7 universités avec des masters pour la paix qui forment des futurs diplomates à très haut niveau. On pense même que dans quelques années, le futur secrétaire général de l'organisation de l'ONU sortira d'une de ces universités. И что касается второго, например, большой акции, которую проводит Rotary International во всем мире, оно помогает студентам во всем мире. Это 7 университетов известных в мире, которые студенты получают стипендию, и в будущем они становятся дипломатами с очень высшим дипломом и уровнем. И в ближайшие годы, надеюсь, что они будут возглавлять как генеральный секретарь Объединенных ООН, то есть Объединенных Наций. И вот такого уровня мы продолжаем укреплять и поднимать уровень молодежи во всем мире. Un des programmes du Rotary, ce qui est important actuellement, c'est la paix dans le monde et l'entente entre les peuples. И следующая, третья цель Rotary во всем мире – это проект «Мир». Это чтобы люди всех стран мира могли договориться между собой. Le Rotary est la première organisation qui donne des bourses aux jeunes étudiants, aux jeunes écoliers, qui donnent des bourses dans le monde. Nous avons des programmes, des échanges pour les jeunes écoliers, échange d'1 an, scolarité dans un autre pays, échange pendant les vacances. Nous avons des bourses pour les étudiants formés avec des masters. Nous avons des bourses pour de jeunes professionnels, échange pour apprendre, pour voir comment leur métier est fait dans d'autres pays. Nous avons donc ces bourses pour la paix. Actuellement, nous avons plus de 3 ou 4 000 boursiers par an que le Rotary finance. И также единственная огромная организация, как Rotary, она оплачивает гоничную, то есть учебу как школьникам на протяжении года, на протяжении каникул, а также студентов разных профессий и молодых профессиональных специалистов. И у
В этом случае, то есть по всему миру Rotary поддерживает как бы обмен профессиональный, и на протяжении года, когда молодые студенты или школьники едут, все оплачено этой организацией Rotary. Et également sur le plan local, les clubs Rotary dans tous les pays, dans toutes les villes, ont leurs propres actions également, aide des jeunes orphelins, aide pour la cécité, la vue, aide pour le microcrédit, enfin plusieurs actions, et ce sont les clubs ça qui décident d'aider les gens méritants dans le monde, c'est la décision propre des clubs. И в каждом мире, в каждой стране есть клубы Rotary, как и в городе Харьков, где каждый клуб решает свою акцию, свой проект на год, помогать детям, сиротам, у которых проблемы со зрением и так далее. То есть и так это устроено, это движение. Что привело вас в Украину, в Харьков? Qu'est-ce qui vous a amené à Kharkov en particulier, vous personnellement? Alors, c'est une longue histoire entre le Rotary de Kharkov et moi. J'étais, il y a maintenant 20 ans, j'ai eu le privilège d'être invité par le président fondateur, il y a 20 ans, du premier club de Kharkov. Et je suis venu ici, donc j'ai fait connaissance de votre ville que j'ai beaucoup aimé. Je suis revenu plusieurs fois. Voilà, et je tenais à venir pour le 20e anniversaire. C'est une ville magnifique où on sent qu'il y a beaucoup de culture. C'est une ville qui a une longue histoire. C'est une ville qui a été, si mes souvenirs sont exacts, qui a été la capitale de l'Ukraine. C'est une ville où les gens sont d'une gentillesse et d'un accueil formidable. Et non seulement je suis venu, mais je reviendrai. И Жан-Пьер говорит, это его связывает с городом очень длительная, интересная история, которая произошла 20 лет назад по приглашению президента-основателя первого клуба Rotary Харьков. И он дорожит этим городом, потому что в первую очередь с любезностью, это теплотой, огромным сердцем граждан Харькова, городом, который прекрасный, бывшая столица Украины. И он дорожит, и уже несколько раз после этого возвращался. И сегодня он приехал своим друзьям, потому что 20 лет, и с удовольствием вернется в этот прекрасный город. Je voudrais aussi encourager mes compatriotes français à venir à Kharkov. Donc je veux dire qu'il n'y a aucun problème. Je sais que actuellement l'Ukraine a de gros problèmes et nous sommes de tout cœur avec la population, et il faut que mes compatriotes français viennent de plus en plus à Kharkov, et je crois que c'est comme ça qu'on améliorera la situation. И я когда вернусь на следующей неделе во Францию к своим друзьям, с французским гражданам, я их попрошу быть мужественными, и все, что несмотря на сложившуюся ситуацию сложную в Украине, нужно приезжать к друзьям. Тут прекрасные люди, прекрасный город, люди с огромным сердцем, и таким образом можно улучшить ситуацию, улучшить все проблемы, и нужно быть вместе, чтобы это все реализовать. Я знаю, что у вас есть мечта помочь украинцам, людям Украины, которые оказались сегодня в сложной ситуации. Расскажите о ней, пожалуйста. J'essaie d'analyser un petit peu la situation. Je pense que si on veut mettre fin au conflit actuel, ça ne peut se faire que par la culture, que par l'éducation. C'est l'éducation qui permet aux jeunes, qui permet aux gens de se comprendre, de se connaître, de s'apprécier et de comprendre l'autre, de comprendre la main. Il y a effectivement, je parle non seulement pour l'Ukraine, mais pour le monde entier. Actuellement, nous avons une période de conflit, que ça soit effectivement en Ukraine avec les problèmes du Donbass, que ça soit au Moyen-Orient, et que ça soit en Corée,
actuellement, je crois que les gens ne se connaissent pas assez, и c'est par l'éducation qu'ils peuvent se rencontrer, qu'ils peuvent se comprendre. И я, что касается, хотел что передать как сообщение своим гражданам и Франции, улучшить обучение, то есть люди, которые понимают культуру, которые смогут встретиться, договориться, потому что это не только проблема, которую я вижу в Украине, Донбасса, это также проблема во всем мире, где мы видим и на Ближнем Востоке, в Корее, то есть это эти проблемы. Поэтому только благодаря культуре, то есть правильному обучению, знаний, которые можем передать, чтобы люди могли это друг друга понять и разрешить эти вопросы. Поэтому это глобальное время, и период сейчас мы сложно в мире проводим всех этих конфликтов. Je prends un exemple des réunions du Rotary International où nous avons souvent des représentants, je vous donne un exemple, des représentants d'Israël, des représentants de l'Égypte, des représentants de la Palestine, des représentants, etc. Et ces gens, quand ils sont ensemble, se parlent, etc. Au niveau du Rotary, tout se passe bien. Si je prends le 20e anniversaire du Rotary Club de Kharkov, auquel nous avons assisté hier, il y avait des représentants de la Crimée, des représentants de Moscou, des représentants de l'Est de l'Ukraine, bien sûr, et de l'Ouest aussi. Et on a sympathisé, on a fait la fête, il n'y avait pas de conflit. И вчера такое было прекрасное событие, которое организовали наши друзья Харькова, 20-летие клуба Ротари Харьков, где присутствовали представители Крыма, Востока Украины, Западной Европы, Москвы, Киева. То есть и люди вчера смешались, это такой был великолепный праздник, никаких конфликтов не было, симпатия, такая любовь, теплота. И на таком уровне нужно продолжать. И Жан-Пьер говорит, когда были представители тоже Египта, Ротари, Палестины, Израиля, люди между собой говорят, никаких нету проблем. То есть поэтому нужно в этом русле идти вперед. Я знаю, что вы хотели бы оказать помощь людям, которые пострадали от военных действий, переселенцам, беженцам Украины. Hier, on a discuté si on peut donner un coup de main aux gens qui étaient quittés leur maison de cette zone, donc dans le cadre des médicaments, de l'aide humanitaire, donc du côté français. Donc. Nous allons, j'ai bien compris, j'ai eu des réunions ici à Kharkov, j'ai bien compris les besoins pour les réfugiés. D'après ce que j'ai compris, il y a grosso modo 180 000 réfugiés à Kharkov, et j'ai bien compris les besoins, que c'est surtout des médicaments, du matériel médical et des produits pour bébés et jeunes enfants. Вчера мы встречались с несколькими организациями, а также провели собрание комитета Ротари Франции и Украины, где мы четко поняли сообщения, необходимые вещи, которые мы можем донести в ближайшее время. Это в первую очередь лекарства, а также медицинское оборудование и также детское питание, которое нуждаются дети. То есть, поэтому сейчас мы продолжаем и будем реализовывать вот эти задачи и нужды, которые нам изложили, то есть наши друзья в Харькове. Владимир, скажите, пожалуйста, как вы видите практически, как будет реализовываться такая помощь? Эта помощь будет реализоваться следующим этапом, потому что есть у нас друзья, и благодаря друзьям, как Жан-Пьер, который был изначально 20 лет у истоков развития Ротари в Украине, мы будем делать упор на наших друзей, которые расположены в каждом городе, это как в Харькове, в Киеве, в других. И то, как помощь, которую мы организуем, соберем, мы передадим это таким клубам, как Харьков, Ротари, потому что они больше знают, в чем нуждаются, и какая ситуация, и кому, и как это преподнести. Поэтому полное доверие. И по такой схеме мы будем продолжать реализовывать наши задачи, то есть в рамках ротарианского движения. Я хочу рассказать об одной интересной инициативе, которая родилась в Харькове. Мы хотим построить театр музыкальной комедии. Parce que là, on a une initiative, une idée qui était née par la communauté de Kharkov, c'est-à-dire de créer un théâtre donc avec les gens du monde entier. Это музыкальная комедия, да?
La comédie musicale, l'opérette. Oui, Оперетты. c'est intéressant. Когда-то такой театр в Харькове был, но здание сгорело, и сейчас театр работает в приспособленном помещении, но харьковчане его очень любят. Parce qu'avant, le théâtre était brûlé il y a longtemps, mais les gens ils continuent à bosser et ça serait bien de remonter ce projet pour monter donc, la richesse de la ville de Kharkov avec tous les vrais amis. Donc. Il faut préparer un projet et moi, au niveau français, je ferai mon possible pour le présenter à mes amis. И Жан-Пьер говорит, что нужно ему представить этот проект, и он с удовольствием со стороны французской стороны, имея огромные связи, может это передать также друзьям Франции, чтобы мы могли также поучаствовать в этом прекрасном проекте. Le 4 avril prochain, 4 апреля 2015 года, то есть следующие выходные, il y a une grande réunion en France à l'UNESCO. мы проводим огромнейшее собрание ЮНЕСКО в Париже. Le président du Rotary International, Monsieur Gary Wang, Президент на сегодняшний день Rotary International, господин Gary Wang, Гарри Онг, il est taïwanais, он сам родом с Тайвань, Taïwan, sera présent. он будет присутствовать на этом собрании ЮНЕСКО при Rotary International. Il y aura 500 rotariens de beaucoup de pays. Будет присутствовать 500 ротарианцев со всего мира на этом собрании. Et le thème, c'est la paix dans le monde. И тема этого заседания – это мир во всем мире. Et justement à l'UNESCO, par la culture. А также через ЮНЕСКО культура. Это одна из проектов ЮНЕСКО. Et j'essaierai de faire passer le message. Я постараюсь передать сообщение всем странам мира на этом собрании ЮНЕСКО. De parler de ma venue à Kharkov. И о моем посещении города Харьков на этой неделе. D'expliquer ce que j'ai ressenti. И объяснить то, что я прочувствовал на всей этой неделе в Харькове. De façon à sensibiliser des rotariens d'Europe. Чтобы немножко расчувствовать ротарианцев в Западной Европе. Pour qu'ils puissent, avec leurs moyens, intervenir. Чтобы они со своими средствами могли это внедриться в это. Pour que le conflit cesse. И чтобы разрешить этот конфликт, который, к сожалению, существует. Je sais qu'il y aura des rotariens russes. Я знаю, что будет делегация большая ротарианцев Российской Федерации на этом заседании. Il faut les sensibiliser pour qu'ils interviennent auprès de leurs gouvernants. Нужно, чтобы они также поняли сообщение и передали сообщение у себя на родине, то есть в России. Pour faire cesser ce conflit, чтобы успокоить этот конфликт между народами. Qui, de mon avis, est absurde. И с моей точки зрения это полный абсурд. La négociation c'est quand même une bonne chose. Переговоры это лучшая вещь. C'est mieux que les fusils. Это лучше, чем оружие. Я полностью с вами Je suis согласна. entièrement d'accord avec vous. Самая большая мечта всех украинцев – это чтобы в нашей стране был мир. Donc c'est tout le monde qui a besoin de la paix. Hein. Alors mon rêve à moi, И моя мечта, касающаяся меня, c'est que ce conflit cesse parce que чтобы конфликт прекратился. je suis ukrainien de cœur. Я внутри, в сердце украинец. Et je veux que mon rêve Я хочу, чтобы моя мечта devienne réalité. Стала реальностью. Я думаю, что мы с вами встретимся еще не один раз. C'est pas fini, on est jeunes, on va se voir encore plus souvent. Спасибо за интересную беседу. Pour un sujet, discussion intéressante. У нас в гостях были ротарианцы Жан-Пьер Нуартен и Владимир Пилипенко.